Короче, тут такое дело. Маша заболела. Да. Поэтому я поехала. Еще не выздоровела. Но я уже смогла поехать в Киев, отвезти часть вещей, выгрузить и вернуться назад. А Маша вот там, вот она лежит, видите? У нее тут богатый стол с едой и лекарствами. И ребенок мой отдыхает. Заболеть летом? Дон. Да, это она от меня цепанула вирусняк. Но мы быстро начали ее лечить. Прямо вот быстро-быстро. Я надеюсь, что ее не затянет так, как меня надолго. Да? Сейчас у тебя по плану что? Ингаляции. Да. Да. Сейчас будем делать ингаляции. Темный лучше. Темный. Сейчас темный. Вы знаете, что темы, они очень помогают выздоровлению. Моя бусинка. Моя зайчик. Ты выздоровеешь, да? Мы же завтра уже едем. Все? Да. Так что завтра мы едем. Все-таки уже едем, да. Животных я Эми перевезла. И перевезла этого. Улиток. 2 пока. Они опять кладку снесли. Как я это делала, вы можете посмотреть на канале Джеслы. Я хочу И посмотреть. ты посмотришь. Я там пофоткала квартиру еще раз. И нам надо сейчас повыбирать постельное белье. Нам надо... Ты меня слышишь? Угу. Блин, ты горячий. Как всегда. Нам надо выбрать какой-то что-то, там не хватает катастрофически. Один шкаф, он, конечно, большой, но таких полок, именно полок для футболок Маек, там такого очень мало. Нам, ну, они высоко есть, ну, блин, надо треножку купить такую, вот эту, знаешь, лесенку такую небольшую, красивую, домашнюю. Тык-тык-тык, потому что я до верхней полки даже на стульчике не достаю. В шкафу. Там потолки выше, чем у нас. Что, мы серьезно будем лазить за футболками? По стремянке? Нет, ну там что-то будет у нас лежать, и то, что не часто ним пользуемся. Я все перевезла вешалки, их там очень много, но нам надо еще. Я хочу все, чтобы одинаковые были. Ой-ой-ой. Мы вешалки закажем, наверное. Может, мы в Икее... А в Икее продаются вешалки? Мы уже 37,1. Это хорошо, что у тебя поднялась температура. Вот у меня 4 дня температура не поднималась, и я из этого не вылечивалась. Потому что температура, когда поднимается, она убивает вирусняк. А мой вирусняк не убивался. Я вообще не думала, что это вирус. Я думала, это так. Что-то непонятное. А мой нос такой промытый. Маша только что вот этой штукой, морская вода, короче, в таком баллоне, промывала себе нос. Вот сюда заливала, Я отсюда... даже мозги почистила. Она говорила, что сейчас глазик, если выпадет, не волнуйся, это норм. Маша, у нас такая классная квартира. Ну, расскажи мне. Только Такая. выключи фотик, мы потом расскажем. Ты мне расскажи. Вообще просто, я в таком опять восторге. Маша, ну там, блин, черный пол этот, который надо постоянно будет мыть. На нем все видно. Просто каждый день влажная уборка у нас будет. Ты понимаешь? У нас не будет. Иначе нет, иначе просто это будет жесть. Будем, значит, по очереди. День ты, день я. Боже, туда так вписалась кнопка Ютуба. Просто. Ну хватит меня снимать. Я не знаю, куда спрятаться. Я издалека вот так смотри. Маша, ну все же знают, что ты болеешь. Все нормально. Ты, кстати, неплохо выглядишь. Нормально. У тебя прыщи наконец-то сошли. Ты уже на человека похожа. Посмотри. О, градусник. Где? Мне уже значительно лучше. Одно ухо у меня, правда, не слышит.
Ого, вот это, которая Маша, да. И я не... Сегодня в аптеке покупала, ты бы видела, она с меня уже ржала. Она мне что-то говорит, а я ей ау. Она опять говорит, я ау, говорю, девушка, у меня ухо заложено, я не слышу, говорите громче. Она уже громче говорит, а в этот момент сзади меня кто-то подошел и тоже что говорит вот в это ухо. Этим я не слышу, а в это ухо мне впереди, сзади что-то одновременно говорят. И я опять такая, и она начинает ржать. В итоге я наконец-то купила такие лекарства. Ой, мойся. Ну, жарко было, я ехала, что ж ты думаешь? Ты липкая какая. Я знаю. Все спрашивают, когда мы будем снимать вопрос-ответ. В новой квартире. В новой квартире будем снимать. Ну, расскажи мне уже, пожалуйста. Сейчас, что-то еще хотела рассказать подписчикам. Ну, в общем, мы лечимся, короче. Будем держать вас в курсе. Так. Маш, ингаляции будем делать? Здрасте. Маша говорит, я там гречку сварила. Можешь пойти поесть. А походу пожарила гречку. Маша пожарила гречку. Ну и на том спасибо. Это хорошо, что есть гречка, которую можно сразу поесть. Отличненько просто. Иду морально поддерживать ребенка. Ребенок уже поел, теперь я. Маша, включай хоть что-то по телеку посмотрим. Угу. А? Приятно. Спасибо. Включишь что-нибудь? Ловкий, ловкий. Не включишь? Включу. Включай. Не знаю, что. Я сейчас поем, и я тебе принесу ингалятор. Да, принесу ингалятор. Перекрестный перекашель. Ярко. Пузы-бузы. Я так и тебя понимаю, Маша. Ты же понимаешь, что я тебя понимаю. Маша, бабушка мне в Вайбер написала, страх потеряли, причем обе. Блин. Мне только что звонила, я не успела взять. А до этого тебе звонила? Да. Мне еще Яна звонила. Давай я звоню бабушке, а ты Яне. Ладно, я звоню бабушке. Маша, ингалятор уже принесла. Заряжай. Почему так фигово, мама? У нас есть какой-то колдрикс. Яна тебе звонит. Я же говорила, я бабушке, ты Яне. Алло. Я не успела взять трубку, а Маша болит. Заболела. Да. Да. Ага, я знаю. Мама стоит рядом уже. Хорошо. Угу. Дождь. Дождь. А тут, понимаешь, ничего не мешало. Ага. Сейчас. С температурой уже все хорошо, короче. Лечимся. Он принесла уже кучу таблеток, лекарств. И когда она приехала? Вечером. Вчера вечером? Ну да. Вот, я 4 дня их попила, потому что я вначале не пила, а потом поняла, что Надо я пить. Таких, да. И у меня ушло. И бромхексин я пропила 2 дня буквально только на ночь по 5 миллиграмм. Он с сухого кашля делает влажный кашель. Но тебе как вариант ингаляция просто, чтобы лишний раз не это. У меня ингалятора дома нет, поэтому... Так. Надо сесть, он не работает так. Он должен вертикально быть. Маша, ты и тут отличилась. У нас, короче, под угрозой срыва завтра съезд. Выезд. Нет? Ты вдыхай ртом, потом выдыхай носом. И наоборот, носом, ртом, чтобы там и там. Кого ты учишь? Маша,
Что ты делаешь? Заказы переписываю. Толик. Много у нас заказов на завтра? 17. Тут есть несколько людей, которые оплатили бронь, но так и не отозвались, чтобы полную сумму оплатить. Я их оставила в отдельной папке. Угу. Сделала потом еще одну историю. Когда найдутся, значит, тогда отправим. Угу. Я им всем говорила, чтобы до 8 числа деньги перевели. Сегодня уже 12. Угу. Странно. Да. Может, в видео мне сказать? Да. На Dress Life Pets. Там 1, 2, 3, 4 человека. Ага. Ну, еще 2 позже им надо отправить. Ага, хорошо. Маша решила посмотреть мультики. У меня все время в детстве, я не знаю, ну, я думаю, у всех так, всегда были на прокат или в покупке из проката мультики. Диски с мультиками. Там на каждом диске где-то штук 9-10 мультиков. И я всегда их у всех выпрашивала. Мне папа постоянно покупал, привозил, мама постоянно покупала, привозила. И вот некоторые из них у меня пооставались. И я все эти мультики смотрела по кучу раз. Сейчас вспомнила, что хочу посмотреть какой-то мультик и ностальгию поймать. Сейчас выбираю, что из этого я буду смотреть. Я, наверное, посмотрю Синдбад, Легенды Семи морей. Или, боже, или самый первый Мадагаскар. Смывайся, побег из куря. Господи, принц Египта, что это? Что такое принц Египта, я не помню. Я, наверное, не смотрела. Хортон, обожаю Хортона. Ты вышла из кадра. Я устала. Устала. Все, ты выбрала себе мультик. Мне надо ставить ставки. Первое Хортон. Спирит Душа прерий. Вы знаете, те, кто смотрел Спирит Душа прерий, поймут мою ностальгию, потому что это мультик просто невероятный. Это, мне кажется, один из лучших мультиков вообще, которые снимали аж до сегодняшнего дня, потому что там нереально правильные вещи в этом мультике рассказываются, и так трогательно. Я даже в свои, наверное, лет 9, когда его смотрела, я плакала, хотя я дико не сентиментальный человек, и меня тяжело заставить плакать было раньше, по крайней мере. Но вот на Спирите я каждый раз рыдала, поэтому не хочу его смотреть. Сейчас вообще умру, если даже маленькая я плакала. Будешь смотреть? Нет. Я посмотрю или Хортона, или Би-муви «Медовый заговор», или Синдбад «Легенды Семи морей». Дорога на Эльдорадо, блин. Ты сейчас, короче, засядешь, все пересмотришь, да? Нет, это слишком много. Тяжело, да? Наверное, блин. Ты не могла ни одного вспомнить, какой Синдбад, хочешь посмотреть? Да. Синдбад «Легенды Семи морей» и «Дорога на Эльдорадо» — это два довольно похожих мультика, но я не знаю, какой из них я люблю больше. Наверное, «Дорога на Эльдорадо». Блин, или все-таки «Спирита» посмотреть. Боже, буду плакать, ужас. Мама, что мне посмотреть? Хортон. Плакать не надо. Давай то, Тогда что будешь Хортон. смеяться. Хортон — это самый жизнерадостный мультик, О, всех, который я такое люблю. надо смотреть, да. А еще Би-муви «Медовый заговор». Господи, мое сердце. Все, Хортон. Все говорят... не, подожди.
А в моем мире живут только пони. Они... И сначала. А в моем мире живут только пони. Они питаются ладугой и какают бабочками. Этой всей фразой можно описать весь мультик про Хортона. А в моем мире живут только пони. Они питаются радугой и какают бабочками. Ты шо, включаешь? Ага. Или би-муви. Хортон би-муви, Хортон би-муви, Хортон би-муви, Хортон би-муви. Хортон. Хортон би-муви. Сейчас выберет второй, смотрите. Дух противоречия, Маша еще не умер. Я просто даю ей возможность определиться. Хортон. Би-муви, «Медовый заговор» я буквально недавно пересматривала. Ну как недавно, может год назад. Я его хорошо помню еще. Или нет, боже, нет, более давно. Я начинаю вспоминать еще мультик. Боже, что это? Коротко о том, как я принимаю решения. Это самое ужасное, на самом деле, что может быть у меня в жизни. Я не умею принимать решения. Маша, видишь, вот те коробочки стоят на столе справа от тебя? Видишь? Да. Надо перебрать, что нам надо, и что выкинуть. Просто возьми и выбрось. Ты когда последний раз что-то искала? Я, конечно, понимаю, но я не могу. Можешь. Уолси громит проклятие кролика-оборотня. О боже. Блин, отвечаю, мне до конца лета надо их все пересмотреть. Дон Кихот. Хм. По-моему, только один раз смогла досмотреть этот мультик до конца, жутко не нравится. Он то ли французский, то ли итальянский. Мультик именно сняли, а я не люблю их кинематограф. Боже, Спирит... Устала. Тебе таблетку пора. Хортон. О, Мамочка, ты меня любишь. да. Я тебя сильнее. Та не кашляй на мене. Извини. Я тебя очень люблю. Я хочу сладенького. Несу таблетку и сладенькое. Да. Тебе нельзя, ну, я знаю, как ты хочешь. Мне всегда так хорошо от сладкого, когда я болею. Мне хуже не становится. Ты болеешь, сладкое нельзя, молочное нельзя. Ну, молоко я знаю. Хотя мне очень всегда хочется молока, когда я болею. Я не знаю почему. Меня именно тянет на молоко, когда я болею. Ты что, шоколадку? Да. Да. А я сильнее кашляю. А в моем мире живут только пони. Дурка. Они питаются ладугой и какают бабушками. Убери от меня камеру. Нет, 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 не про... Нет, ты не в ту сторону убираешь. Это не так работает. Я когда была больная, я себя снимала. Вообще видела? Нет. Хорошо, что не видела. Ты что до сих пор не умылась? Ты такая смешная. Душечка. Я пошла тебе за шоколадку. Я ей сейчас вместо шоколадки принесу кизил. И она меня убьет. У нас откуда-то 2 шоколадки. Маш, откуда 2 шоколадки у нас? Говорите громче. Одна глухая, другая без голоса. Класс. Перспективка. Говорю, одна глухая, а вторая без голоса. Да как обычно. Ничего нового. Только у меня на Тебе какую? Ну что за 20? Ты что, за 20? Рошаль. Но у меня что-то был день рождения, мне дарили шоколад, мама, это нормально. О, мы что-то смотрим. Ну все, пока.
А в моем мире живут только пони. Они питаются радугой и капают бабушками. Бабушками? Старенькими бабушками. Хортон? Да. В середине месяца мая, прохладную ванну в реке принимая, слон Хортон нырял и резвился как мог. Подписывайся на канал В Виктория.